Алло. Алло, Алло, привет, как дела? привет, нормально у тебя? У меня все плохо, меня девушка бросила сегодня. Ну, пошла она нахуй тогда. Мгм. Да она неадекватная какая-то, я сразу так и подумал. Ну, надо было сказать, и пошла нахуй, сюда проебаная. Я так и сказал, блядь, ты приколи, она заболела. Я ее, чтобы поддержать, заказал ей 101 розу заказал домой доставкой. И роллы заказал доставкой. И она при этом осталась недовольна и из-за этого меня бросила. И пишет мне в Телеграме, типа, ты долбоеб, какого хуя оплата при получении? Бля, ну ты красавчик, нахуй.